Всем хай, вы на канале Лодади. Я сменила свой фон. И сегодня будет топ-5 фокусов. Поехали. Как часто вы пользуетесь зубочисткой? Я лично постоянно. Но это не обычная зубочистка. Она может исчезать и появляться. Вот такая зубочистка. Исчезать и появляться. И опять исчезать. И опять появляться. В чем же секрет этой зубочистки? Давайте посмотрим. Я приклеила эту зубочистку на скотч к вашему ногтю. Вот. И весь секрет фокуса. Следующий фокус. С помощью своей руки я подниму этот мандарин в воздух. Поехали. Как видите, он не касается моих рук. В чем же секрет этого фокуса? Я сделала в мандарине дырку и одела на свой палец. Вот и все. В этом весь секрет фокуса. Следующий фокус. Для этого фокуса вам понадобится листик бумажки. Вот видите? Обычный листик. Мы его рвем пополам. Потом разрываем еще. И еще. Скатываем в комочек. И убираем волшебную руку. Потом достаем этот комочек. И чудо! Он целый. Как такое возможно? Может, у меня в руке находился клей? Но нет, он реал целый. Следующий фокус. Это полотенце. Знаете, для чего полотенце? Чтобы ловить летающую ложку. Летающую. Так, поднимаем. Он улетает, надо ловить. Летающая ложка. Но летит. Мы должны ее поймать. Она на вас полетела. Теперь туда. Секрет фокуса очень прост. Кто не понял, надо одеть ложку на 2 зубчика вилки. Вот так вот. Сейчас покажу. Так, на 2 зубчика. И все. Спрятать под полотенце, и все будет нормально. И последний фокус называется убирать трубочку в ухо. Тяжело. Больно. Ай! Все. Спрятала. Секрет этого фокуса очень прост. Я просто беру вот так трубочку и просто прикрываю, якобы я убираю ее туда. Я думаю, это не надо было объяснять. В общем, я вам показала 5 фокусов. Если вам понравится, то пишите в комментариях, чтобы я снимала еще 5 фокусов. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем спасибо за просмотр. И что я хотела сказать. Пишите в комментариях положительные комментарии. И тогда, кто наберет 5 лайков под этим комментарием, тому я передам привет в следующем видео. И так будет всегда. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал. Всем до скорой встречи. Я вас очень люблю.